Держави, задумала порядок. зняти цю табличку, так, вона це зробить. це зробить. І зараз зроблю присутності вас. Воно це, воно це все. Зробить. Ць, Тому там і написано, жертвам Що Ви лякаєте. Бо, Чим ви маєте право. Я на вас не тисну твердку і отвертку візьме під шурух, щоб можна було шуруповіти. З нашу допомогу ви можете зробити все. Допомогти. Але якщо у вас не вистачає своїх сил, ви звертайтеся до компартії, до комсомолу, ми, ми вам взятати. дамо і людей, і свій інтертуальний потенціал, ми всім допоможемо. Всем. Бо я бачу, ви тільки вмієте вулиці перейменовувати. І більш нічого, на сьогоднішній день ви хоч вузку хоть одну вулицю побудували, Щоб за 20 років. Ви... Якщо щось перейменовувати, ви що, питайтеся в громади? Ви ж не питаєтеся в е, Міській владі. Що так налякало міську владу в цій, в цій табличці? Що вже таке тут я влада втекла, я, покинула? Це неправда, яку ви тут висвітлюєте. Яка, яка неправда? Було 52 мільйони, 52. 52. Далі, Зараз стало 46 мільйони. Так чи не так? Так чи не так? Центри Європи. Я, я, тобто держава йде в... Я говорю за, за себе так. Якщо ви... влада не кримінально-буржуазна, чому так влада переживає? А чого саме цитувати вагу, що влада кримінально-буржуазна? No. Які у вас підстави? Добре, вискажіть, яка вона? Ви скажіть, яка, яка вона? На вашу думку, яка вона? Дивіться. 7 мільйонів українців немає, і це нормально? Які конкретні приклади, що в нас в Луцьку кримінально буржуазно... При Причому в Луцьку? Тут що написано? В Україні. Україні. Буржуазно в Україні. В Україні. Ви ж Орестю Варко читаєте. Розумієте? Щоб вступати в полеміку, то ви спочатку уважно прочитаєте речення. Розумієте? Речення. А тоді вступайте в полеміку. Є людина, яка? Во всей державе. А Луцкий есть кладать. 11 апреля, когда били людей, ни Кравчука не было, ни Романюка, одна Макарова взирала, как людей ныщать. А сейчас из-за таблички, фурор прям. Единая политична сила. Комуністична партія України це вона тільки працює, щоб у нас відбулася держава, щоб нас поважали в світі, щоб у нас була економіка, щоб у нас була робота, щоб у нас був соціальний захист населення, щоб не було підвищення пенсійного віку. Це тільки комуністи борються. Давайте подивимося в парламенті, як ваші депутати і тих, за яких разом з регіонами? Значить, ми коаліцію, ми коаліцію самі створили і запропонували регіонам. Це ваші коаліції.

Ні, ну так не ну, треба, все правильно, як да. це надбачаємо? Зі своїми актами вони за... підтверджують, що вони відносяться до цього режиму. Правильно, правильно, молодці. Знаєте, чого ви Семененко не Тому що це у вас інтелектуальний рівень навіть на 20% не піддає його. Значить... І то ви задрите йому, Я і тому скажу, ви... Шо, не... Є такі слова, листок до свого сина. Вчи російську, а то дурне помреш. Читайте уважно Шевченка, ви ж його не читаєте. Чим більше людина володіє різними мовами, це збагачує інтелект. Це є нормальне явище. А я все більше переконуюся, що чим більше тих, хто виступає проти інших мов, вони своєї рідної мови не знають, вони навіть не знають Україну. І президент, така і влада, і такі депутати підтримують. Ну, ви цим актом підтверджуєте, що ви причетні до цього режиму. Ну, от, самі признали. Організатор акції, глава комсомола міста Лук. Це э, мій прав, глава комсомола області. Ми этой акції хотіли спросити у власти і у всіх громадян України і у всіх украинцев по всему миру. Как без войны, без стихийных каких-то катаклизмов на Украине бесследно и безнаказанно исчезло около 7 миллионов украинцев. У нас когда-то было 52,5 миллиона. И мы хотели спросить и у власти, и у всех граждан, чтобы каждый задумался, может и он причастен к этой трагедии, может своими действиями, Коррупцией своим голосованием на выборах, и он внес лепту в эту страшную трагедию. Делает что хочет. Вот и все. Здесь. И определений больше нету захотела пенсионный возраст подняла захотела землю сейчас отберет у крестьян а куда мы там со своей табличкой там миллиарды уходят а табличку им снять как раз а то, чтобы... надо лезть нас и хотят запутать в истории вчера позавчера неделю назад давайте говорить что сейчас происходит сейчас происходит геноцид украинского народа целенаправленное постепенное уничтожение страны и их жителей. Понимаете, мы все сделали закон. У нас все разрешения есть. Меська рада, просто император всея Руси, всего Луцка, мэрия. Захотела снять, она это сделала, вот и все. И мы запугали, понимаете, когда мы говорили о восстановлении этой таблички, не было вопросов нигде. Это частная собственность, которая охраняется Конституцией. Вы же были свидетелями. Пришли, запугали. Эта бедная женщина уже не знала, куда бежать. Но она что же у нее есть семья, она тоже не хочет проблем. Мы все, и мы люди, и мы, потому мы... И, ну, не препятствовали только из уважения к этому человеку, к этой женщине, потому что ей нужно кормить. И, и более того, э, вот благодаря таким вот женщинам, как Валентина, еще есть правда какая-то ну, у нас в государстве. Такие люди, простые маленькие украинцы, и пони, э, помогают общественным организациям донести свою точку зрения к власти и гражданам Украины. Вы повесили эту ручку? Только, только что. Только что. Только что вы, понимаете, если мы ее открывали... Когда 11 апреля 2011 года на площади э, публично избивали главу антифашистского комитета и э, э, сторонников антифашистского комитета, не было, э, было несколько э, милиционеров. Сейчас, когда снимали табличку, власть отреагировала 10 минут. Власти понадобилось, чтобы было здесь. И здесь было в три раза больше милиции, чем тогда на площади. Понимаете? Приоритеты. Приоритеты власти. Они таблички испугались. Если этой нашей луцкой власти не касается эта табличка, почему она так э, отреагировала, нездорово отреагировала? Еще главный здесь э, художник или как он представился? Архитектор. архитектор. Нет, нет, нет. А художник есть? Художник. Сделал замечание, что якобы мы говорим на русском языке. Когда он получает зарплату из моего кармана, как от налогоплательщика, он не спрашивает, на каком, на каком языке человек заплатил налог. Он как положено забирает деньги, а когда уже я хочу какие-то свои конституционные права на право выражения, мы же можем высловливать свои думки в будь-який способ. Это один из способів висловлення своей думки. Нельзя, нельзя. Вот и демократия. Где эта демократия? Я не понимаю. Это картина, это доска. Это доска будет ждать. Мы ее часа. при прикрутим к межквай ради. Да. человека и не совсем маленький период для государства. И э, после того как э, или человек, или государство проходит определенный путь, э, на, нам кажется, что нужно остановиться и осознать, что мы чего мы достигли, чего мы не достигли, чего мы навсегда потеряли и то, что нам какие выводы нам нужно сделать. Сказать, что итог 20-летнего правления э, капиталистического строя мы потеряли 7 миллионов граждан. Ну, около этого, около 7 миллионов граждан. И понимаете, э, я не умоляю каких-то там заслуг государства. Ни в коем случае мы, э, мы просто хотим спросить, где же делись без катастроф, без войны, где делись 7 миллионов граждан, которые ушли безвозвратно, их уже никто не вернет. И мы хотели э, показать, что эти люди исчезли с лица земли именно в период 91-2011. Именно власть, которая была в этот период, она должна ответить. Ответить не лично мне, как гражданину, не лично там кому-то, а всему народу Украины. Ответить, как же случилось так что мы потеряли этих 7 миллионов граждан, и вы же видели табличку. Табличка написана жертвам криминально-буржуазного режима. Этими действиями городские власти они подтвердили, что они по ту сторону баррикады, они не, по, не со стороны народа, они все-таки со стороны с той стороны.